Общественная организация «Яскрава Краина» – это союз творческих и неравнодушных людей. Наша основная цель – дружба детей из разных стран и городов. Именно поэтому уже четыре года подряд «Яскрава Краина» собирает друзей на большие творческие фестивали в Крыму, Карпатах, Днепропетровске, Праге и Одессе. На наши фестивали приезжают самые разные хореографические и вокальные коллективы из Киева, Хмельницкого, Донецка, Ровно, Запорожья, Львова, Чернигова, Луганска, Кировограда и Ялты. Ребята знакомятся друг с другом, радуют своим творчеством многочисленных зрителей, которые всегда с удовольствием приходят на яркие галоконцерты, наших фестивалей. Мы очень рады, что в нашем городе проводится такой конкурс. Вообще замечательно. Очень весело, очень задорно, где ребята танцуют. Тоже так хочется. Мы мечтаем, нам танцевать тоже на сцене. Мы очень рады и благодарны тому, что фестивали «Яскрова Краина» всегда получают поддержку и помощь со стороны мэрии и администрации городов. Я понимаю, что это є поднесение настроя, поднесение иммунитета, это защита от Хвороб і продовження життя людини. Так що я бажаю цим дітям розвивати далі свої таланти, а організаторам цього фестивалю далі продовжувати так і розвивати цей фестиваль по всій Україні і за її межами. На фестивалях яскравої країни завжди насичена екскурсіонна програма. в Крыму, в Карпатах, в Европе мы стараемся показать нашим гостям все самое интересное и яркое. Именно поэтому ребятам так нравится принимать участие в фестивалях яскравой краины. По Новый Рик, я загадала желание приехать на конкурс «Яскрава Украина» вместо городе Трусковец. И моя мечта сделалась. Но разом не наснулся. Чудовий сон. Мы знакомы місце много разных людей, с которыми я подружилась. Я попала на конкурс яскрава страна». В каждом фестивале я знаходжу для себя якісь друзів, друзей, знакомых, которые подальшому житті жизни мне помогают, мы с ними спілкуємося. Для работы в жюри наших фестивалей приезжают самые авторитетные и опытные специалисты хореографы, режиссеры, продюсеры. Иногда им бывает очень нелегко определить победителя. Главный критерий работы наших метров это любовь к детям и уважение к большому труду их педагогов. Яскрава-Краина ⁇ это не только многочисленные разнообразные фестивали. Каждое лето гостеприимно открывает границы страна счастливых морских каникул. Творческая оздоровительная база Яскрава-Краина расположена недалеко от поселка Форос на самом берегу Черного моря. Здесь весело и увлекательно проводят каникулы юные спортсмены, художники, музыканты, дети и взрослые, увлеченные творчеством и влюбленные в Крым. Жизнь в Яскравой Крайне расписана по минутам. Встреча рассвета на легендарной скале Эфигения, морские прогулки, походы в горы по заповедным тропам, экскурсии, поездки в дельфинаре. А по вечерам – концерты, дискотеки, соревнования и выступления. Мы очень надеемся, что вы также захотите стать полноправным и счастливым гражданином яскравой краины, детства, таланта, добра.